интеллигентный левого Майкла Джексона лучше человек. вышел всего. У левого Майкла Джексона вышел хорошо, который слева от вас. Конечно, от меня. В светлом проекте левый Майкл Джексон, а? Вообще это левый Майкл Джексон. Левый Майкл Джексон как таковой. Позвольте, Дима, прервать вашу агонию. Я понимаю, что перед принятием такого решения немного колбасорит. Он просто выдохнул. Хэштежит. Я снял напряжение, потому что оно возникло вдруг. Хорошо, и теперь я понимаю, что хорошо, что вы так его сняли. Я всегда снимаю напряжение добрыми способами абсолютно. Человеческими. Заметьте! Я тоже заметьте. человеческим снимаю. Да. Вот сейчас Я плохо слышу, что говорит. Сейчас я вспомнил, как я снимаю напряжение. Я понял, что это злые способы, да. Я не знаю пока. Пока других способов не знаю. У меня их всего один остался способ. Я думаю, что задача будет Александр Борисович, умоляю. Если Не тяните в бездну проект. Если мы хотя бы немного увидим, как танцует Александр Борисович, было бы вообще, правда, замечательно. Дима, умоляю. Не тяните в бездну проект. Никто не увидит.